Вот. 10 лет машинке. Машинка 2008 года. Служит верой и правдой. Но в последнее время начала прыгать как козел горный. Вот что свидетельствует. Вот эти вот следы. Вот. Вот оно тут прыгало. Вот. Жена сказала, надо покупать новую. Но мы, мужчины, сказали нет. Еще походит. Ходит и послужит верой и правдой. Это точно. Но нет. Вот он след, это уже она пыталась выбежать сквозь стену. Выбивала стену, выбивала штукатурку до самой сетки. В общем, веселая машинка LG. Всем советую. Офигенная. Вот. Короче, надо что-то делать, чтобы она не прыгала. Ну, как говорится, не знаешь, что делать, надо посмотреть, как оно снизу выглядит. Ну, мы же эти автомобилисты. На яме всегда все виднее. Что делаем? Откручиваем шланг подачи воды. Ага. Перекрыто. Перекрыто. Огонь. Откручиваем. Опа. Может немножко побежать, но это не страшно. Были потопы и похуже. Вот. По идее, в каждой машинке должна быть какой-то балансир. Возможно, там плита какая-нибудь бетонная. Ну, не знаю, машинка тяжелая. Ну, как автомобиль, мы на яму его гнать не будем. Попробуем просто перевернуть вверх ногами. Работаем. Так, а что у нас там еще? Сливной шланг. Точно. Ну ладно, надеюсь, его длины нам хватит. И все должно быть по дешману, просто и доступно каждому. Наш главный девиз. Работаем. Еще есть электричество подключено. Ну это точно не помеха. Так, закрываем. По-нормальному можно было выдернуть ее с канализации. Но это не наша история. Или наша. Короче, выдергиваем. Все. Легко и просто. Ну, розетку уже вырвали, нормально. Угу. Доступ, как говорится, открыт. Можно смело все тут делать. Короче, этот барабан не дает нам жить и спокойно умереть. Эх, почему ты прыгаешь? Ну, что мы видим? Вот рессорчики. Ну, это как автомобили. Да, это как автомобили. Он висит, скорее всего, на пружинах. А это, ну, как говорится, амортизаторы. А для чего нам нужны амортизаторы? Чтобы гасить колебания. Да, так и есть. Вот это они позакисали. Да, они не работают. Что? Будем их менять? Ну нет, конечно. Мужчина должен смазать все. Смазка автомобильного двигателя. Тобто моторное масло. Все, что у меня было дома. Ну, думаю, это тоже пойдет. Конечно же, пальцем, друзья. Какие шприцы, ё-мано. Пальчиком. Мажем штук. Как раз это положение вверх ногами, я так думаю. Да, мы немножко выдвигаем рабочую зону. Вот мы видим здесь лэп, который с годами это пыль, старая смазка. Все это дело мешало нормально работать этому механизму. Надеюсь, моторное масло разъест этот лэп.
кстати, я уже немножко чувствую движение этих рессоров. Да, какие-то сдвиги есть. Ну, смажем это все дело. Смазка лишней не бывает. Вот так, а то купи новую машинку. Или отнеси это в ремонт. Ну что, мужчины, не можем решить эти вопросы просто. Не по дешману. Конечно, можем. Ну, все, ремонт закончен, ёпта. Работай, дружище. 10 лет отработал, и еще десяточек отработаешь. И сэкономишь папе денежки. Четко. Ставим назад. Вот, кстати, ребята, я что могу сказать? Ну, я сделал, конечно, отвали. Но вообще, по-нормальному, я думаю, вот эти вот пальчики выбить. Пальчик выбить. И вот этот штучек прямо вот так хорошенечко подергать. Чтобы масло прошло. Это будет немножко эффективнее. Но я не хочу заморачиваться. Будет жена стирать, оно все тут попрыгает. Сейчас это масло проникло туда. Это моторное масло, оно проникает хорошо везде. Все, ну вот есть этот лэп, все, оно пойдет работать. Но если хотите более лучше и позаморочиться, лучше, конечно, этот штук освободить. И смазать хорошо вот это. Вот они, два амортизатора. Вот один, вот второй. Крепятся к барабану. К барабану крепятся. А там где-то, наверное, к верхней крышке как-то накрепится пружина есть. В общем, все как в вашей девяточке. Огонь. Ну вот, мужчины работают при 1000 оборотов. Спокойно, не надрываясь. 1000 оборотов. Все, ничего не прыгает. Все отлично. Так что не ленимся, делаем, смазываем.